Открываем и находим те файлики, которые у нас уже не первый раз встречаются. Сегодня вы их видите уже повторно. У нас есть вот этот ключик и вот эта папка аниме. Вот мы пришли, дошла очередь и до них. Так, значит, что касается ключа. Это на повторение того, что у нас с вами уже было. Нового здесь нет ничего. 3D нет ничего. С помощью какой палитры мы с вами делали в домиках всякие там что-то обрезать, вырезать, такого плана объекты. Как палитра называлась? Обработка контуров. Ctrl-Shift F9. Так вот, что мы сейчас будем делать? Смотрите, если присмотреться, здесь делается одна часть, серенькая, да? Потом она же повторяется вторая часть, светло-серенькая. Темно-серенькие — это полоски между этими слоями, можно сделать просто отдельно. И еще одна третья часть в самом низу — это тень. То есть основа — это вот эта тень раз, вот эта серая часть 2, светло-серая часть 3. Есть у нас еще вот здесь какой-то кусочек с бликом неожиданный, но его можно добавить, схитрить. Есть еще вот здесь дырка для ключа. Давайте попробуем смастерить такую вещь. Значит, что касается картинки, совсем не обязательно повторять один к одному, но тем не менее максимально желательно что-то типа того сделать. Начинаем с прямоугольника, который у вас будет формировать основную часть ключа. У меня как раз такой серо-голубой цвет. Так, прямоугольник без контура, просто с заливкой. Посмотрели, переключились. У нас есть еще круглая часть. Добавили. С Shift сделали ее побольше, соответственно. Подставили. Еще раз с Shift соединили. Ctrl-Shift F9 открыли. Обработка контуров. Первая кнопка соединили. Теперь формируем вот эту часть, где пойдет срез 1, срез 2 и внизу зубчики. Срез 1, срез 2 это всего-навсего прямоугольники. То есть смотрите, я их сейчас даже сделаю. Сделаю сразу какого-нибудь дурацкого цвета, который нам здесь не в тему. То давайте зеленый сделаем. Вот, под углом поверну и подставлю. То есть это будет срез 1. Ух ты. Это будет срез 2. Так, пускай будет вот так, да? Вот. Чтобы не вырезать много раз, смотрите, можно, естественно, поформировать эти все кусочки, соединить, а потом вырезать. То есть потом вот так одним разом срезать. Но я сейчас сделаю, во-первых, те ромбики, которые будут внизу, это дело выгрызать все еще плюс. Внизу выгрызать это будет у нас ромбик 1, ромбик 2. Так, ну приблизительно 1, 2, через расстояние чуть больше 3. И здесь такой многоугольничек. 1, 2, сюда 3. Так, а туда многоугольничек. Ну, вот как-то так. Допустим. 1, 2, 3, 4. Соединяем теперь через Ctrl-Shift F9 в один кусочек. Отсюда вот это вырезаем. Ну, что-то типа того. Далее, наши действия. Ну, во-первых, есть кружок, который надо вырезать. Да, можно было бы схитрить и сделать просто белый цвет. Но мы тогда сделаем себе немножко сложнее. Немножко себе во вред. Так, ну давайте где-то вот такой. Подставим. И вырежем. 1, 2. Вырезали. Вот. Теперь есть у нас вторая часть. Давайте начнем с той, которая более светлая. Более светлая. С Alt скопировала. Пока даже вот так нагло отодвинула. Сделала почти белую. Важно сразу то, что видно, это прорезать вот эту часть. Да?
и вырезать внутри. Плюс здесь еще есть вот этот вот прямоугольничек. То есть давайте посмотрим. Во-первых, срезаем нижнюю часть, делаем теперь другого цвета какие-то объекты. Ай-яй-яй. Так, ну допустим вот так. Делаем еще одну полоску, которая будет между. Допустим вот так. Раз, два. Так, эту часть соединили и с светлой вырезали. По поводу того, что у меня есть вот эта часть и как бы, давайте покажу. Так, прямоугольник, с которым я это дело соединяю. Давайте распределим по слоям. То есть это я вырезаю, этот слой блокирую, новый делаю, добавляю, подставляю. Так, тарам. Подставляю. Смотрим, они идут у нас один к одному. Да, они идут у нас практически один к одному. А вот те, которые темнее, там уже как бы чуть-чуть со смещением. Приближаюсь. Давайте чуть-чуть затемним, то почти не видно, что у меня там происходит. Чуть-чуть с таким оттенком. Ну ладно. Так, прямоугольник раз. Прямоугольник раз. Соединили. Соединили. Так, и здесь же есть вырез. Вырез большого кружка, а потом еще вырез маленького кружка. Давайте с этим тоже сейчас поработаем. Вырез большого кружка. Максимально желательно попасть вот в центр. Центр. Alt держу рукой один раз, Shift держу рукой другой два. Alt и Shift, похоже, что не совсем центр. Сейчас узнаем. Так, раз, два. И вырезали. И вырезали. В принципе, смотрите, можно было бы даже просто сделать сейчас такого контура с таким контуром эллипс, да, подставить его максимально вот сюда и сделать просто большую толщину контура 10. В принципе, меня вариант устраивает. Так, это вторая часть. Третья часть, вот тот темный контур снизу. Поехали делать темный контур снизу. Темный контур снизу. Выбираю Ctrl-C, еще один раз Ctrl-Shift-V. Добавила. Вот эти два заблокировали. А с вот этим теперь работаем. Ну, во-первых, я его выделяю нажатием на кружок. И делаю сразу темнее. Так, ощутимо темнее, да? Вот. И теперь вытягиваю. Вытягиваю, просто вытягиваю чуть-чуть вниз. И чуть-чуть в сторону. И чуть-чуть светлее. Где-то так. Так, что у нас осталось? У нас остались полосы, которые вот здесь, под вот этими светлыми полосками. Вот они у нас. Раз, два, да? Я могу сдублировать вот эту самую верхнюю часть, сделать ее еще чуть-чуть темнее. Давайте попробуем. Дублируем. Ctrl-C. Новый слой. Ctrl-Shift-V. Этот заблокировали. Нижний. Выделяем по кружочку щелчком. И чуть-чуть перекрашиваем. Где-то вот так. Вытягиваем. Так, а что у меня вытягивается? Что там слился, да, в один цвет? Ладно. Темнее. Будем считать, что вот так. И чуть-чуть можно вернуть. Вот. Ага, единственный момент, что у нас вот тут не было дыры, да, в нем. А ну давайте проверим сейчас. Это кто у нас вылез? А, это вылез этот кружок, только он теперь у меня стал с заливкой. Он мне нужен без заливки. Вот и все. И
более темным контуром. Тоже я его сейчас чуть-чуть смещу. Так, цвет беру. Вот такой надо цвет. Вот такой. Это цвет контура. Кто у нас там в вайбере сидит? Так, что за ерунда? Это раз, это два. Смотрим слои. Возвращаем все по местам. Так, единственное, с вот этим вот, отсюда его убрать и разобраться, что у нас с ним сверху. Сверху белый такой. Все. Сейчас добавим. В принципе, все. Основная часть работы можно считать, что сделана. Так, голубовато-сероватый, да? В идеале можете сформировать просто цвета себе, естественно, никто не будет вот так каждый раз из вас тыкать, то есть просто взяли, так, а чего? Я же хочу сделать новый цвет. Так, и сюда, соответственно, применили. И подставили. Ну, это уже опустить чуть-чуть. Так, привязка не мешает. Сейчас. И чуть вверх. Так, то есть вот наш ключ. Такого плана ключ должен быть у вас. Давайте, текст не надо сейчас. То есть основных слоев, ну, не считая вот этого, то есть основных 3 и потом тень от верхнего, где полоски. Я могу сейчас сделать покрупнее отображение на слоях. Вот так, чтобы вам было чуть лучше видно.